Что же мне сказать, ахи, когда я чихнул? Я помню, что что-то говорят. Ахи, когда ты чихнул, тебе следует сказать альхамдулилля. То есть мне следует сказать альхамдулилля после того, как я чихнул? Да, и после этого другой человек говорит ярхамукуллах. Получается, мне говорят верно? А что мне следует сказать после того, как кто-то это сказал? Скажи. Правильно. Откуда ты это взял? В каком это сборнике хадисов передается? Это передается в Аль-Бухари. То есть этот хадис есть в Сахих Аль-Бухари? Да. Джазак Аллах хайр за то, что научил меня этому. Братья и сестры, следуйте сунне и не останавливайтесь в этом.